Мы вирушаємо на шахту Бутовка. Украинские войска называют его другим Донецким аэропортом. Эти позиції позиции постоянно... зенита наши соседи. два дня назад одним вот этим выстрелом мы сделали перемирие. Сделали перемирие на два дня. До вчерашнего дня у нас было перемирие. Ну, как перемирие. Открытого такого боя практически не было. Так что мы довольны. И Я поделюсь, техники. Да. Вообще настроение, веселое, ну не то что веселое, как, конечно, очень обидно, потому что там, когда домой приехал, год практически провоевал, приехал домой, и мне сказали, что нет, ну почему я пойду? Вот когда придут ко мне в Сумы, тогда я буду. Все это просто. Лучше я буду воевать здесь, чем там. Это наша война, это ни, нищета, то не ни другая. Здесь убивают соседа, могут убить, там твоего, которого призвали сюда. А мы... Мы должны сидеть там и ждать. Каждая область должна воевать отдельно. Каждый населенный пункт. Нет, конечно, мы должны воевать все. Все здесь. Часто вас обстреливают минометами, да? да а запрещенных калибров 120-ки? Да, 120. Покажи, пожалуйста. Да, Со 120 мина? Да, 120. У него у Песках, в Одинуму. Судьба закинула и на шахту. Я не жалею, вчера горячая обстановка была, вчера-то хорошо нас скрыли, хорошо, что хоть все живи, здоровы. Как-то больше сидишь на одном месте и в основном стреляют больше по нам, чем мы. Ну, такая странная вообще война, непонятная, за что они воюют, за какие там цели, идеалы. Вот там русский язык я русскоязычный тут у нас большая часть людей половина точно русскоязычный никто не... все все нормально смотри а там снайпер работает а тут работает тоже снайпер вот работает у них утес вот видишь перевернутый этот спг работает отсюда отсюда да вот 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 я автобус перевер... Ну, короче их не позиции там 8-9 точек ничего они тут не захватят, пока мы тут стоим это бесполезно. это уже я не знаю, нам надо специально выйти это отсюда и смотрите. разрешить им что-то, чтобы они сюда зашли. Вот. -за злобы а говорим, так это убивают. они часто высылают такие смски? ну это вчера про приходили, спустя. периодически да отправляют. просто, но ну, у них пропаганда идет, что тут собрались, они только там все детей режем, там mm -hmm. мирных граждан убиваем. И... Такие все негодяи, каратели, все каратели, все. Я говорю, если бы тебя хотя бы на один денек говорю, сюда засадить бы, посмотреть вот эти вот руины, кто кого ложит и кто куда что падает было бы, конечно, по-другому. Есть люди, которые нормально относятся, а есть люди, которые вот именно категорически, я уже списывался в тех же самых одноклассниках, заходишь там куда-то, там какая-то дискуссия идет, там вы такие, так, такие, там каратели туда-сюда, Им буквально заходишь, начинаешь элементарно объяснять, сразу в тебя в твою сторону куча матов, куча вот такой трахитажный этот, ты потихоньку, монотонно объясняешь им, что так и так, так вот так все происходит. И через пару минут там дискуссия прекращается. Они уже тоже начинают немножко читают то, что ты им пишешь, и как бы уже хоть что-нибудь понимают. Тут серед руїн та уламків гартується кістяк нової української нації. Українські герої тримають позиції та готові відстоювати інтереси України до кінця.